лишь несколько сотен человек. Протест накал, судя по всему, сходит на них Доброго дня, шановные пани наши и панянки, которые живут тришки далеко в России. Здравствуйте, россияне и русский народ, братья. Вы наші братья, Мы завжди это знаем, завжди это пам'ятаємо. Завжди ради вас тут бачити в Украине. Несмотря на то, что я во флаге Украины, я вешен желто-синими лентами. Это не значит, что я махровый Бендервин. Хотел бы вам сказать, что на Майдане... Украинцы здесь стоят не против России, это против системы, которая здесь есть. И за честь не гідність кожного громадянина. Народ это одно а наши власти это совсем другое. Мы отличаем понятие политического курса и то, что о нас думают рядовые россияне. Мы прекрасно понимаем, что такое дезинформация, и очень надеемся, что это понимаете также вы. Хотим сказать, что вас очень нагло обманывают по ваших государственных телеканалах. Смотрите видео на YouTube, смотрите видео в других независимых, с других независимых источников. Как на самом деле все здесь происходит, независимо от того, что Гражданин Кісельов вивішує. Це наш вибір, Куди нам двигатися, запад, восток. У нас є своя гідність, у нас є своє слово, у нас є своя віра. Ми просто хочемо, щоб їх почули, щоб їх почула наша влада. Просто зараз ми вийшли сюди, тому що ми не можемо більше так жити. Це не може тривати вічно. Ми не можемо жити рабами. І ми встали. У Нас тут зібралося не 100 чоловік, не 200, не 500. Піднялася вся Україна, від востока до запада. Самі можете побачити, що нас тут дуже багато. Кожного дня хтось приїжджає, хтось їде додому, приводить сюди друзів, родичів. Тут, на самом деле, кожен день приходять 10, 20, 100 тисяч, а кожне воскресенье и до миллиона доходит. Мы Ми никак не настроены против вас. Мы любим. У меня лично есть очень много друзей в России, в разных регионах, и мы с ними поддерживаем прекрасные отношения. И мы все за наше будущее, за дружбу, за понимание и за любовь между, между братскими народами. Наши соседи, мы вас запрошуем до Киева, уйти. Теплые зимовые дни. Мы вас напоим чаем, Дадим бутерброды. На Майдане просто супер, здесь не страшно. Нет никакой ни бойни, ни крови, и все очень дружелюбные, приятные. И это очень радует и вдохновляет. Одна из самых важных вещей в жизни – это поддержка, это понимание, того, что с собой есть близкая людина, любимая людина, друг. Это самое важное.